Всем привет, это обычный школьник с базовыми знаниями про девайсы, то есть это Виша, и добро пожаловать на мой канал. А сегодня ко мне пришла новая клавиатура от Акому 01. Это моя первая клавиатура в деревянном корпусе. Вообще у меня было всего три типа клавиатур: алюминиевая, пластиковая и вот деревянная. И деревянная почему-то полюбилась мне больше всех. Во-первых, она выглядит просто бешено, а во-вторых, на ней настолько приятно печатать, что вообще ужас. Все из-за деревянного корпуса в коллаборации с супер толстыми капами. Ну и конечно же тут чуть зарешали свечи. А перед началом ролика порекомендую подписаться на мой телеграм-канал, ведь только там узнаете, какой девайс будет в следующем ролике. Я с вами-то общаюсь. Ну еще на Twitch не забывайте фоловиться. Так, еще думаете, я сейчас скажу? Правильно, цена. И сейчас она стоит невероятных 14 тысяч рублей. Да, довольно много. Но и предлагает она тоже нихера себе. Во-первых, супер красивый дизайн. Это первая клавиатура, которая меня так зацепила этим дизайном. А в коллаборации с этим китайским ковриком, ну, условно китайским, выглядит этот сетап супер шикарно. Анимешники! Крутые люди. Сами кейкапы, они гипер толстые. Это самые толстые кейкапы, которые когда-либо у меня были. Деревянный корпус, беспровод, радиоканал и провод. Аккум на 4000 махов, который держит реально долго. Ну и, кстати, лукавить я не буду, заряжается она тоже довольно долго. Около 3 часов. Прям до фула. По поводу раскладки, она тут чуть-чуть нестандартная. Буква Ё расположена на этой мусорке, на этих 4 клавишах. Ну типа нахер никому не нужна, поняли? И даже сейчас, спустя 1,5 месяца использования этой клавиатуры, иногда тыкать на нее не особо привычно. До сих пор не запомнил, что она находится именно там. По поводу вставки сверху, кто-то говорит то, что это порошковая латунь, а искусственный интеллект говорит то, что это пластик с золотым покрытием. Кому верить не знаю, а на официальном сайте об этом ничего не написано. Но как будто бы anyway, все-таки это выглядит супер эффектно. А что это за корпус-то? Это ореховое дерево, которое сделано абсолютно без клея, без швов, зазоров и так далее. Это монолитный кусок дерева, что ощущается и выглядит нереально круто. И когда ты приходишь домой, видишь эту клаву у себя на столе, ты сразу понимаешь, за что ты отдал деньги. Потому что визуал у нее просто бешеный. Ну и тактильное ощущение тоже. У кепок не распространенный профиль МОА, но на самом деле он очень удобный. А принт это софт-тач покрытие, которое еще и сделано по бокам. То есть качество покраски просто шикарно. И за месяц с хвостиком эти кепки у меня не стерлись. И они абсолютно такие же шершавые, прям как с магазина. По поводу разъемов и отверстий на корпусе, тут только USB порт. Ну точнее USB-C порт для зарядки и подключения к компу. А где же, блин, переключатель с Bluetooth на провод и там радиоканал? Правильно, под капслоком. Да, решение довольно странное, но это супер минимализм. И на самом деле этот переключатель я никогда не трогал. Ну максимум пару раз, чтобы выключить клаву, когда я там, не знаю, кепки снимал. Короче, то, что этот переключатель находится хер знает где, ну, в принципе, на это можно забить. Клавиатуру я не разбирал, только потому, что у меня нет шестигранника. А чтобы ее разобрать, просто нужно снять вот эту одну огромную нижнюю ножку и открутить болты шестигранником. Да, у меня нет инструментов, чтобы ее разобрать. И все приделано к этой, кстати, латунной вставке, что очень даже удобно. Потом выдергиваешь эту латунную вставку и просто вынимаешь саму клавиатуру из корпуса. И, собственно, на этом разборка закончена. А по поводу внутрянки, там просто триллион шумки, миллион пены и пару пленок. Короче, они на шумку тоже не забили. Именно в этой расцветке стоят свечи Ботани Switch, а в двух других Rosewood свечи. Вот характеристики этих двух свечей, но я скажу так, что Ботани, они чуть полегче, чем Rosewood. У них звук чуть-чуть погромче, и нажимаются они довольно легче. А Rosewood свечи, они более тихие и тугие. Да, ко мне отправили клавиатуру с Ботани свечами, но также в комплекте они прислали еще Rosewood. Короче, что те свечи, они неплохие, но подавляющему большинству, я думаю, что понравится Rosewood. Ну и давайте, наверное, посмотрим, что в комплекте с этой клавиатурой. Итак, естественно, в комплекте у нас будет сама клавиатура, потом провод для подключения и, естественно, зарядки. Пулер и второй пулер вместе со свечами. Один вопрос, почему не комбинированный. Дальше донгл, который в пакетике. И нахуй что это, маска, ой, масло, короче, для дерева. И тряпочка, чтобы это все дело протирать. Ну, типа, ты берешь на тряпку, намазываешь и, типа, протираешь клавиатуру, чтобы она, ну, типа, чтобы дерево, это, да, это ореховое дерево, если что. Чтобы, короче, оно все это дело не теряло свой вид. Шикарнейший. И комплект нереально крутой. Согласитесь, не часто увидите масло в комплекте. Ну и скорее всего это масло будет защищать от недугов это дерево. Условно от переувлажнения или перезасухи. Ну короче, это масло будет акклиматизировать этот корпус. И давать товарный вид этой клавиатуре. Короче, что клавиатура, что комплект, что внешний вид. Все на высшем уровне. В натуре как будто катаюсь в Rolls-Royce. И гаски тут естественно есть, но без фликскатов. Ну кстати, у стабов есть люк. Но на это почему-то мне чуть-чуть пофиг. И кстати, тут есть софт. Софт стандартный, аковский. Все понятно и ясно. И триллион всяких режимов подсветки. Короче, клавиатура получилась нереально крутой. Своих денег, конечно же, она стоит. И к покупке я ее рекомендую, если вы гонитесь за дизайном, комфортом и нереальным тактильным наслаждением от клавы. По поводу того, что капы не просвечиваются, по-моему, насрать. Во-первых, тут нет кириллицы, а во-вторых, дизайн бы полностью испортился, если бы капы тут были просвечиваемые. Эта клавиатура у меня останется как основная, но на этом, в принципе, все. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, на мой телеграм, чтобы не пропускать новых роликов. И, кстати, подписывайтесь на Twitch. А сейчас будет самый обычный саунд-тест для самых обычных школьников с базовыми знаниями про саунд-тесты.